парковки на той стороне тоже балкон туда выхода можно там поставить Кс -кс -кс -кс. Кс -кс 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 Томас Выходи. Бегом, бегом, бегом. Бегом! дивиться дивится. Что ты дивишься? Голодный. сказка Не наився. Вот. За холодильника, конечно, большого нет, но ну, ничего. Да, и тихо, и спокойно. Шкаф. Привез обувь свою кучу. О, курточки. Тут сумки у меня. Худи-хуюди. Это каблукой. надо разбирать. Еще покупка. Вот. И вот тут телевизор 4К показывающий шикарно. И тут вот машины можно парковать. Этой части. Вот тут возле дома тоже можно ставить машины. Вот, вот здесь везде можно ставить машины возле дома. И, пожалуйста, вон парковка напротив. Вот. Что ну, хочешь? Зайди в везде. Хуй, хуюди. Вон и очесалки, еще одну сегодня купил. Да и тишина, и центр хвилин пішки. Крещатик. Сюда я постелил. Это с квартиры я выслал. У тут тоже лазив запах его везде. скребеш, нравится. Видите, ты не мастерс. красивый. М -м -м, красивый, играешь сюда. играешь. Капасик. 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 Вот, бачите? Вот тут. Матука, только одеяло, ничего. Ну, я постель накинув, то есть покрывала. Да, он себя обследовал, тут нюхает. Запах его есть, вот пылесос есть. Клетку, да, подивлюсь насчет клетки. тут ему разгуляться вообще есть. Балконы холодные, хорошие. Там спальня. Вообще туалет ванна. Вот все, вот все взял с собой иконку с собой вожу. Поставлю иконку в квартире. Я сильно верующий, но иконка хай стоит. стоять. Отставь Божью Матерь в покое. Ты чё? Томас, Божью Матерь оставь в покое. Вылазь. Ну, тебе надо. Кондиционер есть, да? Дэвид, в комнате есть, тут нема. Тут им не надо. Вот тут в комнате есть, тут не знаю, есть чем. Тут нема кондиционера. Вот тут кондиционер только. В общем, хороший. Это вот тут. Духи мои все. Тут вещи. Я поскладывал постель на новую. Значить, Покривало нове, постільне. Все. І ванна ще. Ще одна ванна. Треба душ, кстати, купити. Сейчас треба завтра піти, купити десь душ, от де эту штучку ліку. Гуся день я привіз гуся. Прифилювей котячий. Самодерм. Духи, пончики и выше. Так что все хорошо. Квартира большая. Что кухня так странно сделана, понимаете? Тут кухня, а там туалет еще один. С ванной. Можно, знаете, что я так думал? Можно заказать другую кухню. Взять вот заказать кухню другую. Или не надо, смысла нема. Холодильник заказать. Побольше вот туда в угол. Высокий холодильник. Ну, бачите, это мало печка. После ремонта. А эту кухню выкинешь. Не, ну если буду заказывать, то буду выкидывать или отдавать кому-то. Или продавать, это не да. знаю. Нет, я ж думал так, что разбить это все разбивается, сделать там, совместить. Это я думал сделать большую. Но це ремонт такой большой уже. Лаза, лаза, блядь, лоза. Лоза кубаны его. Стрес. Какие, блядь, стресс, мне бугай, блядь. Ничего не боится. лаза, блядь, по всей хаті. Дом да, и зайчик. Вот есть стулья дыры. А тут лапками. Ну тут астудия тоже тяжелый деревян. А колбаса. Сейчас утопчей двигается. Не, по-моему, не знаю дерево. Ну, кухни не знаю, ребята, переделывать. Я думаю, если делать, то ремонт тогда полностью уже совсем менять. Ну это, конечно, так. 1150 точно. Ну, не приуютнее, потому что я ремонт сделал. Ну тут большая квартира, мне очень нравится. Мне очень нравится квадратура. Мне нравится, что есть много места, что не, знаете, одна комнатка и спальня и все. Не позорь мне, хват допустим иско облизывать. Консерву прекрасно сегодня их прекрасно сейчас еще на вечер дам посуду надо мыть даже котят. купили да да это и румтур, сколько пока уже показывают вот румтур? тур колбаса блять по всему пол пол так нельзя по тут надо чтобы было чисто так и кафель это нагрязь. Такие разводы на кафель. Это на грязь, значит, это так сделано. Это вот капля плитка. Ну да, прижився. Лежить. Весноватый. а ну сейчас мы грану опускать опускается температура было 9 не плюс 9 ребята а ч же она на меняется блять ч же она на меняется ребята можно нажать куда-то что она меняется? Четыре часа надо? Привет из Днепра. Если шо, то у тебя во дворе. Шо во дворе? внутри ну, там сразу показала минус 17 ой ребята что я нажав Пять пизду что на сделать что я нажав в сраку Блять, вот, Б... это уже на кнопки, блядь. Плюс 9. Что теперь? Оно нет, оно было семнадцать пока. Вот это теперь шо? Оно мигает, блять. Послухай вас нахуй, здій наоборот. Шо-оп? З розетки вигну... виключив, не помогу. Яке дор, блядь, де видор бачите? А при чем тут дор, блять? Плюс девять показываю, ну, но надо было сперва. Режим снежинку выбрать по центру. Эко. Что делать? закрывать так оно опустится до 17 течение оно было написано 17 сперва минус 17 а потом показывала стало плюс 9 то есть оно стало, ну, нагреваться типа охлаждаться а то закрыть пока плюс 9 люди сказали вечно скажете что специально Ну это морозилка да. Ну зажав снежинку. Послухав. Вылазь, Томас. Кс -кс -кс -кс. Ты будешь на холоде валяться? Я закрываю. Э -э -э. Кс -кс -кс. Иди сюда, говорю. Томас. Кс -кс -кс -кс. Выйди оттуда. Ну что, надо зажать, блядь. Блять. Зажав дальше, что. Ну, она раз нажимается. Вот раз, и хоть зажимай, хоть отжимай. Она должна гореть снежинка. Все, горить. Хватит. Зажми снежинку. Так, тут надо Стас в холодильник поставить, чешу. Колу, Коля, Коля. Коля, еду привез. Прислав. А, две минуты дались сейчас. Да на снежинку зажимать, а рядом кнопки. Так что теперь, снежинка не должна гореть? Ребята, снежинка не должна гореть? Должна. Ну так а чего вы? Оно сразу показало минус 17. То есть оно будет охлаждать до минус 19. То есть минус 19. Должна. Все. Нижинка – это мороз. Постоянно все делают. Всей команда, ребята, три лайка. Я вас умоляю. Под температурой зажми. Я не буду зажимать, все. Я завтра с утра Коля в себе дома. Где Алиса?